Конференція голови Донецької облдержадміністрації Андрія Шишацького цього разу почалася з розповіді про участь у засіданні кабінету міністрів минулого тижня. понедільник я був приглашений на кабінет міністрів і докладував по двом вопросам наряду і запорожським губернаторами. Я докладував по ситуації в сільському господарстві і по погашенню задовжності за газ. По сельскому хозяйству хочу вам сказать, что область завершила уборочные работы. Можно констатировать урожай зерновых 2 миллиона 250 тысяч тонн. Средняя урожайность превысила 29 центнеров с гектара. Но это, конечно, лучше, чем в прошлом году, когда мы собрали миллион шестьсот семьдесят. Кроме всего прочего, убрали подсолнечник 775 тысяч тонн. 18 центнеров с гектара урожайность, не бог есть какая, но лучше, чем в прошлом году. И надо сказать, что учитывая эти сложные погодные условия, особенно сентября, план по посеву озимых, от запланированного мы выполнили на 90%, посея на 430 тысяч гектаров. Предполагалось где-то порядка 470 с лишним тысяч гектаров. Теперь, конечно, хочется, чтобы весной оставшаяся часть не стала вся под подсолнечник, учитывая, что у нас и так 25% минимум клина занята пашней именно подсолнечником. А это, конечно, и для земли, и для состояния там нашей почвы очень негативно. Найбільша частина боргу Донеччини перед НАК Нафтогазом це суми, що теплокомуненерго заборгували за спожитий газ. Борг перебільшив 2 мільярди гривень. Проблема у врегулюванні ціни НАК «Нафтогаз України» намагається виставити комерційну ціну за енергоносій, але ж за законом для комунальників вона повинна бути у рази меншою. Мы одни из крупнейших должников по газу Донецкая область наряду там с городом Киевом, Днепропетровской областью и Харьковской. Ставились вопросы о том, что необходимо а, погашать живыми деньгами долги по газу. И в то же время а, со стороны руководителей областей ставились вопросы к профильным министерствам, ведомствам о том, что надо все-таки и проводить взаимозачеты предусмотренные. Есть определенные там вот объемы, особенно за 2012 год, идет такой спор. И из-за этого там не подписываются протоколы, акты сверки и не проводятся там в сотни миллионов взаимозачеты, в том числе между Донецкой областью и на Нафтогаз Украины. Отсюда долги, которые там сегодня свыше 2 миллиардов, колеблются 2,4 десятых миллиарда гривен. Нак Нафтогаз это коммерческая структура, которая хочет быть с прибылью, хочет возвращать свои долги, это достаточно естественно. Ну а мы стоим на букве закона и считаем, что должно быть именно по цене, как для коммунальных предприятий, и, по да, по льготной цене, а не коммерческая, которая там в разы больше. На разговор ставился, ну, такой достаточно был жесткий, в том числе ставился вопрос о том, что необходимо наказывать руководителей тех городских там, или областных теплокоммунэнерго которые допустили такую задолженность и не могут э, свести баланс в том плане, что люди и предприятия, допустим, им заплатили, а сумма, которая пошла за газ, она э, наименьшая. Ну, допустим, вот э, тот же, допустим, там Мариуполь Теплоэнерго там провел хорошую такую качественную реконструкцию, купил новые котлы. Ну, при этом имеет огромные задолженности по газу. Ну треба сказати, що тут город відкликнувся Маріуполь, они выделили виділили скажем, таку дотацію для того, щоб где-то даже, наверное, спасти своє руководство Маріуполь тепловини. 9 листопада Андрія Шишацького на 25-й конференції обласного осередку партії регіонів було одностайно обрано на пост голови. До цього обласну організацію очолював народний депутат України, член парламентської фракції партії регіонів Борис Колесніков. Та, скажімо так, уже общественна робота, а не робота губернатора. Це якби в нього робоче время і вихідні дні. Проблема копанок залишається актуальною для Донеччини. За даними прокурора, Донецької області Олега Сюсяйла, наразі в регіоні не ліквідовано 156 нелегальних місць видобутку вугілля. А протягом цього року кількість загиблих у так званих копанках зросла вдвічі порівняно з минулорічним показником. Питання обговорювали на міжвідомчій нараді минулого тижня. Нельзя сказать, что там относятся только копанки. У нас есть вопросы по добыче глин, не всегда оформлено и песка, и щебня или других полезных ископаемых. Ну, в первую очередь, конечно, особенно острая проблема стоит по копанкам. Знаете, ее надо рассматривать комплексно, вот эту вот борьбу с копанками. При этом нужно думать о создании рабочих мест. И там, где это возможно, все-таки легализовывать и заставлять оформляться, оформлять людей, подписывать план зорноспасателями по спасению людей. Если малые шахты, они такие есть, они сейчас работают, и если шахты, те, которые сегодня не оформлены, находятся такой, в черной или серой зоне, могут легализоваться, то я здесь буду и на уровне областного совета, и Министерства, выдающего лицензии, только содействовать. А там, где это невозможно, где хотят работать в черную, естественно, я буду этому противодействовать. Что касается карьеров, я еще раз подтверждаю, карьеры открытым способом уголь добывать нельзя. Поэтому там ни о какой легализации речи идти не может. Вообще, я хочу еще раз сказать, что проблема тяжелая, старая. Мы создали и межведомственную группу на совещании было принято решение пригласить в нее и работников прокуратуры для все-таки своевременного возбуждения уголовных дел по выявленным фактам. И сейчас принимается решение взять вот один из районов и полностью вот его отработать. Именно отработать, чтобы можно сказать, что вот в этом районе было там столько-то карьеров, столько-то копанок, и сегодня ни одна не работает. И не просто там закрыть, а именно максимально физически ликвидировать. Где-то устье засыпать, где-то карьер сгорнуть, где-то закрыть туда проезд. Потому что возбуждаются уголовные дела, там задерживается техника, потом техника оказывается арендованной, она возвращается арендодателю, который сдает ее в аренду следующим. Работают целые схемы, в том числе и которые основаны на нашем где-то законодательстве не всегда достаточно для того, чтобы жестко спросить а иногда на негативной работе и, прямо скажу, и власти, и органов местного самоуправления, и правоохранителей. Я уверен, что ни одна копанка не работает безвестно, скажем так. И когда пишут правоохранители неизвестными лицами, я уверен, что всех знают в лицо, еще и встречаются неоднократно по разным поводам. Я здесь еще на свою сторону буду привлекать наши, в первую очередь, легальные шахты, потому что большая часть угля, этих копанок, добывается на отведенных горных отводах. Это тоже их ответственность. Тут мы с тех надзором, у нас общая позиция, вплоть, если объединения легальные не борются с этим злом и позволяют добывать на своих полях, это тоже их ответственность. И есть такие примеры приостановки деятельности таких шахт и шахтоуправлений. Если на их, значит получается, либо они в сговоре, либо их устраивает, что их ресурсы, которые им отведены, они извлекаются нелегальным способом. Минулого тижня також был введено в дію другий блок на Вуглегірській теплоэлектростанции. 17 октября был президент, и, как и обещали Виктору Федоровичу, наши наладчики, строители, второй блок запущен, и на месяц раньше намеченного срока, планировалось в декабре, чтобы два блока первой и работали, нагрузку несут они по 200 мегаватт, идет, скажем, такая отработка. Конечно, возможны какие-то приостановки, ремонты, дополнительные еще какие-то меры. Я думаю, все-таки в декабре можно будет сказать об устойчивой работе станции, потому что, скажем так, во время пожара, во время аварии именно работало два блока. Весной будет запущен еще третий блок, и еще один блок, я так понимаю, будет находиться под капитальным ремонтом и закончен где-то будет к концу 2014 года. Оголошена была также информация про проблемы с опаленням, что виникли у месте в Яр». 45 квартир, 6 домов не отапливается, много квартирных, если вы не знаете. И вот мы сейчас занимаемся тем, что Часовьярский комбинат просто взял и потушил котельную, потому что типа у людей есть задолженность. Но это повод, у людей текущая в основном задолженность, которую они должны до 20 ноября платить. И вот администрация вот сейчас мирит собственников завода с госполкомом. Там конфликт такой длинный. Ну сейчас выехал туда Ирева, ходит Часовьяр в Артемовск. Беріть на себе об'язательства вирішити цю проблему. Но ну, я надеюсь, тому що холодає. серед подій минулого тижня. Андрій Шишацький загадав про круглий стіл, де обговорювалася нова тарифна політика щодо енергоносіїв. З початку 2014 року дев'ять енергопостачальних підприємств України перейдуть на нову для держави методику стимулюючого тарифоутворення. З 2014 року будуть нові правила по електроенергії введені. которые направлены с одной стороны на снижение потерь, а они у нас достаточно большие. Электроэнергия, там идет и потери естественные, и элементарное воровство. И в то же время идет курс такой на дифференцированную разную цену на электроэнергию в зависимости от потребителей. Для того, чтобы все-таки конечный потребитель где-то мог выбирать, где-то мог предприняем какие-либо действия, возможно, снижать цену на электроэнергию. У цьому році. роти продолжена акция витаминизации, еще започаткована к чем региону. Практически витаминизация завершена по яблокам. Я бы, честно сказать, хотел бы в первую очередь поблагодарить учителей за то, что они вот взяли на себя дополнительную нагрузку и несвойственную работу. Я так понимаю, это для них, ну, как бы лишняя морока, прямо скажем. Ну, я думаю, що пусть головне дети оценять, пусть главное детки наші менше болеють, а їх батьки спокійно сплять рядом здоровими дітьми. На сьогодні захворюваність на грип та ГРВІ у регіоні невисока. Андрій Шишацький висловив надію, що завдяки проведеним щепленням вдасться уникнути значного підвищення епідпорогу. Епідеміологічна ситуація по грипу в цілому в області нормальна, епіпорог не привишен. И привито достаточное количество людей, скажем так, которые потенциально опасны, которые могут заболеть и в свою очередь заразить, ну, я имею в виду в первую очередь педагогов и других служащих. Ну, я не говорю, что надо обязательно вот всем вакцинироваться, я абсолютно не пропагандирую вакцинацию, я просто хочу сказать, что либо надо вакцинироваться, либо надо витаминизироваться, ну, нужно о себе заботиться. Ну, в тому числі і з допомогою спорту, для того, щоб менше боліти. Реформування системи охорони здоров'я спрямоване на покращення медичного обслуговування населення та поліпшення матеріальної бази лікарень. Деякі медичні заклади не відповідають сучасним вимогам, і найкращий вихід у цій ситуації об'єднати їх з лікарнями, де і медики більш кваліфіковані, і забезпеченість краща. Саме у такій ситуації опинився Докучаївський протитуберкульозний санаторій, який заплановано поєднати з Маріупольським. В Донецкой области достаточно большое количество коек туберкулезных, не всегда качественных. Я как-то заехал в туберкулезный в Авдеевку еще там года полтора-два назад и ужаснулся. При том, что у нас здесь достаточно мест в других, скажем таких более-менее оборудованных, противотуберкулезных учреждениях, ну, сохранять вот такие, скажем, учреждения с такой слабой материальной базой и лечебной, прямо скажем. Совершенно ни к чему. Это действительно надо сеть эту сокращать. Пичать пресс-конференции порушилось и питание свою частную выплаты пенсии там, возможно, у их пидвышчине. Сегодня на аппарат нам не буквально докладывали, исполняющие обязанности руководителя фонда, вовремя выплачивается по 15 числу, по пятнице пенсии в области. Но я хочу сказать, что сегодня Донецкая область собирает средств на выплату пенсии. Где-то 66-67% от потребности. Такие города, как Донецк, допустим, на 100% закрывают, а есть города, где менее 50% собирают. Есть там, конечно, в том числе и государственные пенсии, которые из госбюджета выплачиваются, но тем не менее, все должно быть сбалансировано. Знаете, если выбирать между повышением и не своевременной выплатой наращивания долгов, с одной стороны, а с другой стороны все-таки своевременной выплатой вовремя то, что государство может гарантировать, я все-таки выбрал бы гарантированную выплату своевременно. Такую, какую можно обеспечить. Потому что необходимо...